Привет голубеводам! Сегодня воскресенье. Я вчера ошибся. Вчера была суббота. Вот какой ветерок, ребята. Ветерок хороший. Ну, можно сказать, немножко сильноват. Прибивает, да, дым? Немножко прибивает, да? Ничего. Я почему отошел так метров 100, потому что я взял голубей, таких, которых надо испытать. Значит, оттепель, большая оттепель, он лужи уже. Не дай бог зиме конец будет до Нового года. Ой, какой котяра. Боже мой, аж страшно. Голубей, наверное, учуял у меня. Где-то купался. А? Боится воды. Воды боится. Давай, давай. Так, ну что, будем кидать голубей. Сейчас голубей накидаю. Я сюда взял вчерашних летунов, выбраковочку. И взял таких голубей, которых надо потихоньку поднимать. Да, лес почернел, оттепель. Оттепель, ребят. Відлига, как у нас говорят в Украине. Відлига. Так. Бросила я 9 голубков, ребята. Бросила 9 голубков. Но сегодня большое внимание будет приковано к этому голубку. Вот к этому. Начинаю его обганивать при... Ему нужен только ветер. Это один из 6 голубей летом, которые мне передали. Ну, некоторые же вверху. Некоторые еще внизу. А там всего 9. Значит, так, внизу вот трое. Там 4, 7. И там 2. А там что, дымка, что ли? Там дымка, что ли? Да нет, вроде бы. Так, быстренько домой, чтобы все успеть. Так, я во дворе. Вот 2 лентяя надо мной. Один мой. Это мой лентяй. Это подарочный лентяй. Ну, может, рано их еще называть лентяями. Еще у них маленькая школа. Не, почему? Это вот Белохвостого целое лето школа была. Он 2 месяца летал. Ага, ясно, посадочка. Посадка на родной дом. И их снег не напугал. Все узнали. И родной дом узнали. Где ихняя будка, все узнали. Вот уже сидят. Как и не летали. Так. Где эти? Да, ветерок там, знаете, ломает голубей. Сейчас покажу. Должно быть 7. Да, ветерок их ломает там. Там вон 3 здесь. Там 4. Да, все целые, здоровые. Все целые. Да, там какая-то дымка, я вижу. Они вот вроде бы заходят в дымку, то выходят. Но они не высоко. Голуби не высоко. Ого! Там и труган, ребята. Ну я смотрел только что. Синоптик вот только что. Думал, гляну. Написано 8-10. Я вышел, не ощущаю ни 8, ни 10. Ну я их бросил. Ну там, наверное, точно, что есть 8. Ну, что с голубями творится. Сейчас покажу. Ого! Ну что, пусть тренируются. Пусть тренируются. Да, ветруган. 4. Да, сильный ветер. Ничего, для тренировки нормально. Так, там 4 вижу. 3 где сейчас? 3 где-то. Чуть-чуть они вот так вот их стянуло. Вот 3. А кого-то стянуло. Сейчас буду как-то узнавать.
Я туда кинул одного красномурого. Я его след не кидал, вот первый раз кинул, и думаю, пусть пора уже летать. Так, один. А, так они туда собираются все же. Сейчас. Они потихонечку все в одну стайку собираются. Там уже, там где-то пятый возле них уже был. Вот два. Это здесь третий. О, третий поймал. Ну это, по-моему, идет красномурый, наверное. Он самый из них самый слабый. Он самый слабый. Я только кинул его. А ну сейчас узнаю. Он не он. Да, по-моему, красномурый идет. Или нет? Нет, это не красномурый, это синий. Это тот залетчик. Помните, я приехал, когда был снег, а он сидел на крыше. Да, это синий, одна сбоку. Так. Ну он, бедняга, потерялся был. Но теперь уже дом держится как по магниту. Он сейчас тоже сядет. Хорошо. Так. Дальше смотрим. Смотрим, ничего не видим, да? А вот вижу. Так, 3, 4, 5. А вот тянет еще один здесь. Так, ребята, я, наверное, отключусь. Значит, что должен сказать? На эту секундочку. Хищника нету. Стучу по дереву. Потому что кинул в 10 часов утра. Хищника нету. Пока нету. Сейчас он придет. Я его жду, это что летит? А, это 26-й. Ай, парень, видите? Так, все. Буду его завозить его. Вот. Всегда дома, ну. Ну, лентяй. Ну, лентяй ужасный. Вот прямо загадка голубь. Силы у него страшенно много. Но летать не хочет категорически. Ну ничего, мне такие нужны. Борьба с хищником надо как-то проводить. Вот он будет помощником. Эти пока нет, потому что эти еще... Эти летают. Эти будут летать, так скажу. А этот уже, наверное, не будет. Так, покажу, иду на паузу. Все голуби над домом. Ветер сильный. Вот, 5 штук там. И 4 на крыше. Так, все, ребята, пауза. Ветер сильный, хищника пока нету, я на чеку. Все покажу. Посажу голубей, потом уже будем утверждать, что хищника нету. Так, голуби летают. Вот красномуренький. Летит до сих пор. Надо же такое. Я думал, он уже давно сядет, а он еще летит. Какой молодец, а? Все, умница, наверное, будет. Наверное, будет умница. Ну, сейчас где-то около получаса, как они там летят. Ветер сильный. Так, у меня созрела идея, сейчас еще голубку кину. Прямо со двора. Со двора прямо кину. Потому что полчаса хищника нема. Хищника нет. Они там вон гуляют на улице. Наверное, сейчас покидаю. Молодые. Таких вот ветерок какой-то нервочный. Не буду кидать летунов, потому что опасно. Ветер, снег, хищник. А кину таких вот голубей, которых надо еще натренировать на летунов. Так, кидаю сейчас еще. Так, подбросил еще чуть-чуточку голубей, но вороны каркают. Вороны, да? Подбросил чуть-чуть голубей, но
Ветруган, ребята, ветруган. Эти не пойдут, но тех присажу. Там вверху четверочка. Осталось красноморье. Вот красноморье, кстати, вот молодец какая. Вот молодец какая. Она сегодня первый раз. Неплохо себя показывает. А вот тоже я их бросал, но они мокрые, наверное. Не надо к ним претензий предъявлять больше. Эта голубочка я привез с Николаева этим летом. Вот. Брал у Миши. Старый такой вот мой знакомый. Я к нему заезжаю постоянно. Он говорил, возьми эту голубочку, она уже готовая. Это были его слова. Но готовая, я так понял, что-то она уже выгоненная. Но я еще не занимался. Нельзя давать характеристику. Я никогда не спешу за голубями. Так, мокрые все голубки. О, только что сел черкасский, вот синий. Только что сел. На десятка сидит. Они мокрые. Поэтому мокроватые такие вот. Перья мокрые, они не пойдут летать. Рыпнулись, попробовали, что сил нету. Нечем махать, поэтому они упадали. Так, что вверху осталось? А вверху, наверное, осталась вчерашняя четверочка, да? Сейчас я их найду. Они не высоко, их легко найти. Вот. Вот они. Так, четверочка же, где четвертая? А вот рядышком. Так, хорошо, пусть летают. Голуби открыл. Там летают. Эти гуляют. Так, мокрые голуби. Такой дождик утречком моросил. Я их открыл еще утром. Пусть немножко покупаются. Это полезно иногда. Так, ну что, ребята. Пока все без изменений. Но вы понимаете, о чем. И как это понять? Вчера вечером не было, сегодня утром не было. То есть нету еще. Еще нету. Ну что, буду ждать. Буду ждать. Все, пока пауза. Прямо надо мной. Пауза. Вот хочу показать, голубка прилетел только что. Я так, когда заносил его, серый белохвостый, тоже не хочет летать. Не хочет. Ну, от колокола он прилетел, кстати. Я когда бросал его, помните? Я вам не рассказывал. Я к колоколу завозил голубей. Так из 3 завезенных, 4. Вот этот серый прилетел. Ну, продлевает себе пребывание в летной стае. Пребывание свое немножко еще продолжает быть с нами. Так. О, солнышко, что ли? Сейчас покажу. Не? Немножко облака так разошлись, синее небо уже видно. Они ни туда, ни сюда. Ни туда, ни сюда. Как маячат. Ну, вроде бы как и надо. Вы знаете, маячат. Они маячат как и надо. Да, ветер. Ветерок сильный. 8 есть там, наверное. А может и нет. А может и нету. Но ветер не помощник сегодня, я уже вижу. Так, ну что, ждем. Так, включил камеру, чтобы сказать. Минус 40, наверное. Ну, 45 от силы. Сегодня полетов нету. Ветер, наверное, сегодня сильный. Там их скидывает. Летать сегодня не хотят. Садятся уже. Уже садятся. Ну, пусть садятся. Хорошо. Мне спокойнее. Сейчас покажу, какие у меня еще есть голуби. Я одного голубка определил на борьбу с нашим товарищем. Я сейчас его покажу вам. Это сорвалось только что с крыши молодой. Я сейчас покажу, какие у меня еще голуби есть. Думаете, у меня одни летуны? Ошибаетесь, как и у всех. Есть летуны, есть не летуны. Сейчас покажу. Вот смотрите. Видите, вот устроился где, а?
как дома. Это дома 1,50 м. Как маячок, видите, вот он прекрасно сидит. Где ему и надо сидеть. В его состоянии таком вот, в борьбе с хищником, он должен там сидеть. Я его занес чуть дальше, он добрался до дерева и сел там. И сидит там уже, наверное, минут 10. Это с антенны срываются. И сидит себе. Ну как не завтрак. Почему им не позавтракать, я вот не могу. Вот. Не понимаю. Сидит себе вот. Видите, какой ветерок? Хороший ветер. Так. Все, ребята, голуби сели дома. Этот живец сидит там, где ему надо сидеть. А что, на сегодня, наверное, утро летное закончилось у нас. Но он так хочет слететь, у него, наверное, не хватает мужества. Он все видит, голубей видит. Хорошо, ладно, пусть сидит. Если что-то будет интересное в связи с ним, я сниму. Я подожду, пока он домой не прилетит. О, сорвался. Не выдержал. Минут, наверное, 15 сидел там. Ну, выдержка, ну. Минут 15 сидел там. Давай, давай, дорогой. Ты у нас особый голубь. Да, это выводной этого года. Голубов. У него есть недостаток. У него есть недостаток, я его знаю. И поэтому он идет в браковку. Этого голубя я держать не буду. Все дома теперь. Все дома. И свои, и не свои, и летуны, и не летуны, и лентяи. Все дома. Так, все, ребята. Всем хороших полетов. Ни когтя, ни клюва.